Понеділок, 11 липня, оперативна нарада у міського голови. Конкурс на директорів двох комунальних підприємств чисте місто та Жовтоводськ тепломережа підходить до завершення. Від кандидатів наразі чекають бізнес-плани. Незабаром буде визначено переможців на сьогодні. На чисте місто претендентів я даже не знаю, тому що шесть і на теплосеть… Четыре претендента, то есть те, которые были там больше, они почему-то не захотели участвовать. Четыре претендента. То есть задача сейчас претендентов ⁇ это предоставить э, документ, который они отразят, как они видят вообще развитие этого предприятия, как они собираются это предприятие развивать в сторону, естественно, экономической целесообразности его существования этого предприятия. Все необходимые документы этим претендентам предоставляются. Сергей Николаевич, если кто не понял, почему не участвует, к сожалению, Сергей Николаевич не получил высшего образования. У него есть оконченное высшее образование. Он учился в Харьковском политехническом институте, то есть институт серьезный. Наверное, сейчас он университет, но, к сожалению, в силу ряда причин он его не окончил и ушел служить в армии, в том числе и в местах боевых действий. К сожалению, Сергей Николаевич не имеет высшего образования, поэтому не принимал участие в этом конкурсе. Принимают там другие лица. Оглашение, кто принимает участие в этих конкурсах, это будет после того, мало того, все претенденты, которые пройдут предварительный этап. они теж будуть оглашать. Мало того, сама конкурсна комісія, когда буде работать, це буде все на видео, в виде, режимі в режиме видеоконференции. Когда це було чтобы у нас директора комунальних підприємств назначались по конкурсу, що в режимі видеоконференции. Назначались обычно, вы ви знаєте, як сидящие здесь руководители коммунальных предприятий. комунальних предприєм? Знову двійка Жовтовицькі комунальні підприємства не виконали розпорядження міського голови надати звітність про працюючих людей. И завданием впоралось лишь одно предприемство. У меня была просьба предоставить штатную расстановку. На сегодняшний день предприятие, которое предоставило штатную расстановку, это коммунальное предприятие рыночная торговля. Это показатель того, что директору этого предприятия вообще нечего скрывать он показывает штатное расписание и показывает штатную расстановку, то бишь фамилия работника, который работает на той или иной должности, получая зарплату на коммунальном предприятии. По остальным предприятиям просьбы предоставить штатную расстановку оказываются не рассмотренными устные. Письменно поэтому будет запрос сегодня направлен для того, чтобы вы предоставили штатную расстановку. Непредоставление этих документов, еще раз, будет основанием для обращения с заявлением о внесении сведений в единый реестр досудебных расследований. Заниматься привлечением дисциплинарной ответственности я не буду вообще. Не заканчиваются конфликты между Чистым Местом и Бжрео. Останні періодично забувають проплачувати чистому місту гроші за користування полігоном твердих побутових відходів. Коли питання стають і коли їм нагадуєш, вони починають проплачувати. Кадалич коли... Прошла... не може два комунальні підприємства рішити вопрос, в чому проблема, собственно говоря, палоч. Он что-то, претензии предъявляет незаконно какие-то. Какие там вопросы, Павлович? Я смотрю, в конце Есть. концов, вы разрешаете ситуацию. А зачем мы ее накаляем сейчас? Так кто накаляется? Все нормально? Ну, смотрите, надо было договорено, что вы будете каждую неделю нам оплачивать долги. Плюс оплата тот того мусора, упал договора, то вывозка смета, который вы проводите в месяц. Оплата долгов происходит... Раз. Ну, давайте сделаем сверочку. Я просто не в курсе, что 200, там сплотилось. Пожалуйста. 215 тысяч. Нет, У это 215 тысяч. Ну, вы, вы в конечном в счете два предприятия вы договариваете всегда. Пылесос для жовтоводских улиц. Такую чудо-технику доручив придбать жрео мисский голова Володимир Абрамов. Хотел бы, чтобы вы все-таки переговорили с областью или посмотрели, сколько стоит Это Комбайн для уборки улиц, то есть это пылесос, щетка, потому что достаточно одной техники, в принципе, убрать все тротуары, убрать все проезжие части, там где примыкание к бордюру. Когда ваши дворники убирают это веником и совочком, я просто, это невозможно смотреть, на это невозможно смотреть. То есть сегодня 2016 год у нас на улице, мы убираем совком, веником на улицах города. На улице города, в квартирах уже пылесосы почти у всех машину пылесосим, а улицы мы не пылесосим. Надо выходить на обл. администрацию, будем выходить, потому что они планируют приобретение за свои, день, за свои деньги, приобретение подобной техники. У кого-то есть бушные, они захотят новую, а нам могут. Будем разговаривать. Но от вас надо будет предложение. Вы поняли Павел, о чем я говорю? То есть такой мини-комбайн для уборки улицы. Достаточно одной такой техники прибрать все улицы. И пожалуйста, разберитесь вот этими мазами, которые убирали снег зимой. То есть там же есть счетчики в комплекте. Эти щечки для уборки снега или для уборки мусора я не могу понять пожалуйста подготовьте потому что я приеду к вам на гараж и хочу уточнить и на эти мазы еще если правильно понял цепляется бочка если возможно прицепить бочку потому что на, одной, на один из маз цепляли бочку то есть может ли он работать как поливомоечная машина как пм, как ПМ 130 раньше было из щетка разберитесь пожалуйста потому что щетки у вас лежат там под гаражом ну, это, знаете, два или три года они лежат щетки, люди или не могут пользоваться щетками, тогда зачем вы покупали эти комплексная машина, то есть она работает как универсальная, собственно говоря. А на предприемстве «Чистое место» – новая покупка. Предприемство придбало установку для подрібнення гілок та наводить лад на міських вулицях. Сейчас производится вывоз веток с города это за наш счет. Mm, так, стоп, вы конце, приобрели да. установку для измельчения веток. Да. И вы эту установку используете. Мы эту установку для измельчения снимем. веток, потом, куда эта измельченная древесина используется. Во-первых, мы ее вывозим с территории города, так как ну Занимает пример, меньше объема, да? Да, привожу пример. То, что мы вывозим один прицеп, можно было вывести пять прицепов. То есть более экономически идут затраты. Мы купили эту установку за счет списанных, списанного транспорта, который мы списали. И на эти деньги мы купили эту установку. Господарюют на полигоне твердых побутовых отходов. Планируем поездку на полигон с представителями службы, которая контролирует санитарно-эпидемическое благополучие. Сергей Николаевич, готовьтесь. Готовьтесь к поездке с учетом того, что происходит во Львове на других полигонах. Там умышленно происходят пожары или неумышленно происходят поджоги. Я так понимаю, там основание для этого является то, что на старых полигонах накапливается газ и загорается газ. У нас старый полигон закрыт. Я правильно понял, да? У нас старый полигон закрыт. На новом полигоне производятся небольшие работы, которые... Мы проводим для того, чтобы как-то как, -то, как -то Упаковувати, упаковувати тут тверде битове відходи, котрими з згороду. Підвищення тарифів на воду в жовтих водах поки що відкладається. Національна комісія з регулювання цін все ще не прийняла позитивного рішення. Тарифи на так називаємо холодне водопостачання. что касается поверки прибора облику принадлежащих физическим лицам, значит, расчеты выполнены давно, предоставлены в Национальную комиссию. Вот, национальная комиссия их проверила, претензий нет, но решений пока никаких не принимается. На уровне, То есть тарифы пока не поднимаются? Да, на, ни, никаких решений пока мы не имеем. То есть мы этот процесс не регулируем. Но, для вас это плохо, для населения хорошо, дальше? Ну, не, не, хорошо относительно, потому что поверку-то счетчиков нужно выполнять, нужно. и ремонт их нужно выполнять. Вот, ну эта робота, к сожалению, не может проводитися до тих пор, поки не будуть установлено соответствующе відшкодування за виконання этих робот. Робота комбінату шкільного харчування без обслуговування шкіл неможлива. Про це стверджує директор підприємства Нелі Драгомарецька. Наразі комбінату залишили обов'язки по приготуванню їжі для хворих СМСЧ-9, міліції та територіального центру. Чьи перспективы для подальшего существования предприятия? Про це далі. Содержание полностью здания и даже минимальная заработная плата сотрудников, даже если оставить двух человек в управлении, который, одного, который будет вести полностью всю документацию, все второго бухгалтера и оставить три повара и двух мойщиков, потому что работа в больнице посменная, то даже при таком э, раскладе заработная плата, я не говорю о продуктах, за счет больницы, меди, э, э, милиции и терцентра окупаться не будет. Предприятие будет планово убыточным. То есть существование комбината школьного питания без обслуживания школ невозможно. Я это заявляю. Эти все расчеты сделаны, и они официально... Доказывают полностью невозможность. Нет, ну этого. это это все исключено, потому что вы являетесь хозяйствующим субъектом, который вправе зарабатывать деньги. Я вас э, понимаю. Предоставляя дополнительные Школь, услуги. Это комбинат это школьного понятно. питания. Я У нас нет собственных помещений. Все три помещения, которые когда-то вот... принадлежали комбинату школьного питания, были давным-давно проданы. Я к этому не имею никакого отношения. И я отношения. никакого отношения не имею. Поэтому, когда говорится здесь на сессиях о том, что у школ нету помещений для хранения продуктов питания, то люди, которые поднимают эти вопросы, не забывайте о том, что помещения, которые пользуются комбинат школьного питания, не являются их собственностью, в том числе эти помещения являются собственностью ССЧ. Ноль, понятно. Только я от вас хочу конструктива какого-нибудь, а не конфронтации. То есть, если речь идет о том, что вы хотите предприятие, чтобы работало, давайте думать, как двигаться. Мы же участников не спрашиваем. Я не вижу перспективы работы ну, Вы не видите, значит, Ну кто-то видит. Я не знаю, как раньше торговля, вот она вызывает. Как вот, вот он додумался, взял вольное средство, положил на депозит, чтобы предприятие заработало деньги. Ну, это, это сумасшедший. Ну, вот есть такие люди, мы понимаете. Такие тоже делали. Которые решили заработать мы деньги тоже просто для предприятия. Делали. Не украсть, а заработать. Мы тоже такое делали, когда была возможность. Понятно. Трагічний випадок стався в місті на минулому тижні. Чотирирічна дитина, яка виїхала з батьками на пікнік, дістала важке поранення голови ножом від мотокосилки. Наразі хлопчик знаходиться в обласній лікарні. Когда у нас поступил тяжелый ребенок, буквально через пять минут мы вызвали санавиацию, но, к сожалению, ребенок был в крайне тяжелом состоянии. Они не смогли его забрать сразу вечером. Он был нетранспортабельный. На утро мы опять-таки связались с ЦРКЦ. Хорошо, что у нас в Днепропетровской области давно создан этот реабилитационно консультативный центр, когда мы можем в любую минуту на, мы на мобильной связи с ними согласовать лечение, согласовать вызов санавиации. На тот момент ребенок был действительно был в коме был в коме 2, был нетранспортабелен. Оба реаниматолога достаточно сильных СРКЦ его посмотрели. Но ну, на следующий день выехал из сам в нейрохирург, он его осмотрел. Мы давление стабилизировали, все, что смогли, мы сделали. И кровь переливали, и плазму, в общем-то, все смогли сделать, стабилизировали. Ребенка уже прооперировали, мы каждый день контактируем с реанимационным. От вас он уехал живым? Да. И сейчас вообще живой. удивительно, травма там я просто травма, знаю, это, снимок, это, когда увидели, нам это конечно, невероятно, как мы можно выжить в такой видели, ситуации, я думаю, взрослый мозг не каждый то был перерезан будет. вот так вот металлическая конструкция, это было конечно это ужасно, достаточно Да, да я говорю, то, что ребенок жив, это вот ну, то, что называется знаете, нет, это... довезли они хорошо, это мобиль с аппаратурой, прооперировали его практически в тот же день, прооперировали, но Агафонов оперировал не сам, тоже привлекались нейрохирурги из больницы Мечникова, которые работают с атошниками вот ну, при беседе понятно, что там металлическую конструкцию убрали, плюс пришлось убрать частички мозга. Они убрали, конечно, детриты. Это... Ребенок жив на сегодня? Да, на сегодня Все. жив. Есть уже спонтанное дыхание немного есть, но на аппарате оно есть. Но у него тактильная чувствительность слева была и здесь, уже открывает глаза, ну, более-менее. Триває капитальный ремонт дорожного покрытия на вулицях Заводська та Першотравнева. На черзі – вулиця Залізнодорожна. Работы финансируются с областного бюджета. На сегодня уже выделено близко 15 миллионов гривень. Относительно улицы железнодорожной. Как только подрядчик получает первую предоплату по этой улице, он тут же начинает работы по капитальному ремонту. Это будет срез, дальше асфальт. И, кстати, по этой улице запланировано в том числе установление бордюрных камней, потому что дорога Буде розвалюватися без бордюрних камній. Предполагається, финансирование на через область, також э, Дзержинського капітальний ремонт. но це предполагається. Міський голова запропонував Жовтоводським підприємцям прийняти участь в асфальтуванні міста на благодійних засадах. Почав з себе, перерахувавши на ремонт доріг свою заробітну плату. Егэпродовження Мало ця история. Про це Были собраны предприниматели где-то недели две назад города в актовом зале. И им было предложено поучаствовать благотворительно в ремонте улиц города Желтые Воды, перечислив деньги на благотворительный соответствующий счет. Такое мое было предложение. При этом я как городской голова пообещал лично поучаствовать в таком ремонте, перечислить часть своей зарплаты в размере приличном, 3,5 тысячи гривен. На сегодняшний день, кроме как городского головы с перечислением не 3,5, а 3,600, других желающих поучаствовать в благотворительном ремонте улиц города Желтой Воды не нашлось. В этой связи, в этой связи, что могу сказать? Любите свой город. Спасибо.